Ну, Дима. Пожалуйста, тишина в зале. Пожалуйста. Спасибо. Баллада о пне. У стиха есть эпиграф, и даже пень в апрельский день. Все знают из кинофильма. Взирает в небо мохлый пень, распластанно и равнодушно. Вокруг резвится майский день, но серо, буднично и душно его корням, который год они о птицах не слыхали. Побегов сочных на восход взглянуть давно не выпускали. Но бродят соки. Мимо пня девчушка, светлые косицы, бежит девичество храня, к ручью лесок испить водицы. Лесной ковер босой ногой, сминая ландышем душистым, залюбовалась там другой, и тут, и там, и здесь замшистым, за этим сумрачным пеньком. И в бархат зелени прохладной присела, и над стариком порхнула юбкою нарядной. Наш пень застыл и занемок, и задохнулся вешним соком, из недр затеплялся росток мечтой о куполе высоком. О, дева, зелью твей, он закружит ее в объятье, весной цветов в ладони ей, под осень золото на платье. Блаженна девочка бежит, он удивит стволом дубраву, узнает лес, еще он жив, он солнца требует по праву. Украсит кроной небосклон, укроет поросль влажной тенью, еще покажет первым он рассвет молодому поколению. Еще звенел девичий смех, еще трухлявыми плечами он расправлялся, но у тех невинных пало волшебство. Она покинула его, ушла, не ведая того, оставив пень его печали.